Сегодня мы идем на снегоступах. Лыжный сезон, похоже, уже закончился. Но еще 1-2 недели можно ходить на таких вот рамках, привязанных к ногам. И даже почти не проваливаться. Ну, за исключением тех мест, где все-таки проваливаешься. А таких мест, видимо, будет немало сегодня. Увидим. Вот то ли дело с горочки идти. Красота. Вот кто-то с горочки спустился. Поярче. На границе леса здесь стояла старая высокая береза, а теперь вот она сломалась пополам, посередине. Еще месяц назад она выглядела вот так. В феврале я еще ее снимал. А теперь это осталось только в моих видео. Грустно. Так. Весна. Весеннее небо. И береза уже с розовеющими веточками. За 25-30 лет климат так изменился, что иногда чувствуешь себя мамонтом, не сумевшим приспособиться к новым условиям, но только не к похолоданию, а к потеплению. Когда я учился в школе, март был самым лыжным временем. Светило солнце, пели птицы, у стволов деревьев снег подтаивал. Но никаких тебе луж, слякоти, липнущих на лыжи килограммов снега. По утрам был наст, и даже узкие беговые лыжи не проваливались на целине. А сейчас весна может нагрянуть так внезапно, что лыжный сезон резко обрывается уже в марте, совершенно не считаясь с моими планами. На этой неделе уже утром 1-2 градуса тепла, а днем доходит до +7. Если так дальше пойдет, скоро все растает. Вот на этой хорошей солнечной поляне самое подходящее место развести костер. Тут и поваленная береза есть. На стволе сидеть можно удобно. Добытчик дров. Так, ну еще немножко и все. И будем костер запаливать. Ну, вот этих веточек нам хватит. Вполне. Захватил? Захватил. От костра уже тепло? Или нет пока? Уже греет костерок. Хорошо. Дрова сырые, наверное, да? Все-таки. Да. Что может быть в лесу лучше костра? Греет? Греет вообще. Обжигает уже даже. Ой, красиво, солнце сквозь ветки. Ой, красота. Вот такой вот зимний-весенний лес. Как бы и сидел бы, никуда не уходил.
Хороший лес, красивый сегодня. Солнечный день, вся такая зелень, яркая. На пихте. Сумрачный, кажется, что и пихты все черные почти. А вокруг какой лес замечательный. И костер хороший, и чай вкусный, Чаек вообще. и колбаса была прекрасная, на палочке поджаренная. Да, это шедевр. Чаек В лесу все вкусно. И намного вкуснее, чем дома. Ну, чаек погрел. погода дала прогуляться, почти не проваливаясь. Прекрасно прогулялись. Снега в лесу еще много. Он осел, уплотнился, но наста или нет, или он совсем слабенький. Для хорошего наста ночные морозы нужны, а их нет. Ира опять снимает. Вот только попадется ей камера в руки, так обязательно надо что-нибудь снимать. Да, любитель поснимать. Такое небо голубое. Мы не сторонники Какое солнце разбоя. яркое. Мгм. Дремлешь, друг прелестный. А мы по сугробам и по ямам, проваливаясь в снег по колено и по пояс. Это художественное преувеличение, если что. По колено еще можно, а по пояс сложно. А тут по-другому не получится, колотить только и надо. Нормально всё. Хоть бы один раз на камеру провалилось, а то все. Эх, хорошо как. Он бы и шел, и шел, и шел. Растут в Африке, а не здесь. На пути к большому кедру. Не такой уж он и большой. Ну, больше, чем все окружающие деревья. Вот он какой огромный. Вот он какой на фоне синего неба. На лыжах в такую погоду еще ходить можно, но от них уже мало удовольствия. В тени деревьев еще нормально, а на открытых солнечных местах сразу по килограмму снега на каждую лыжу налипает. Так что мне в это время на снегоступах комфортнее. Вот мы опять у своего приметного кедра. Когда мы здесь бываем, все время к нему стараемся подойти. Ярким весенним днем. Да уж. Денек такой, что без очков невозможно ходить. Тут кедровник пошел. Через каждые 100 метров кедр. Кедров тут много. Жалко, что шишек еще нет. Так бы сейчас Шишек? было-то. Шишечек бы. Вот насобирали. места доступные, поэтому с шишками тут всегда, как они только-только поспеют, и даже еще не поспеют, их уже все собирают, обивают. Приезжают на грузовиках и с дороги сюда заходят и начинают. Мы никогда не успеваем. Да. Ну, один раз мы тут собрали пакет шишек, когда шли сразу после большого ветра. Вот тогда нам повезло. Повезло.
Вот и все. Выходим на дорогу. Позади остается сломавшаяся береза и мартовский лес. А впереди, уже в следующие выходные, еще более непредсказуемый апрель. Куда удастся сходить, Правой. непонятно. Но надеюсь.